Давай учить английский алфавит вместе с Гектором! Давай A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, и Z. Теперь я знаю алфавит. Спой со мною, повтори. Со мною. Где бы вы ни жили, в городе, в деревне, иногда вам хочется записать идеи. Это может быть непросто, но попробуй ты. Алфавит запомни, идеи запиши. Думай о хорошем и сразу же пиши. Алфавит поможет, все мысли запиши. A, B, C,